Смотри, куда прешь, Меркурий! Это же ты в меня врезалась! Да тебя просто хрен заметишь, пискля! Кстати, какого ты размера? Ты уверен, что ты не астероид или типа того? Эй! Я планета, и ты это знаешь! Ну, между нами говоря, Плутон тоже думал, что он планета. И что теперь? Юпитер, пожалуйста, скажи, что я планета. Воу, успокойся, малыш. Земляне придумали какие-то новые правила? Нет, просто Венера говорит, что я, возможно, не планета, что я как Плутон, и что я маленький, и я... Успокойся, без паники. Ты вовсе не Плутон. Но откуда ты знаешь? Я ведь не сильно больше его. Размер не единственное, что делает нас планетами. Если твоя орбита стабильна и не забита космическим мусором, что не дает проходу, то все в порядке. Значит, я точно планета? Конечно, мой крошечный планетоидный друг. Тем более, ты ведь больше Плутона, да? Да, да, точно, спасибо. Ну, то есть, конечно же, я больше Плутона. Типа, почему бы и нет? Я всегда буду больше, я Меркурий, детка! Я лучший! О, подожди, забыл ему сказать, что он уменьшается. Эй, Меркурий! Тихо. Пусть порадуется.